Овощехранилища крестьянского хозяйства Григория М. до сих пор заполнены больше, чем наполовину. Здесь в основном картошка и капуста. Этот год выдался самым урожайным за последние годы, рассказывает опытный фермер. Но капуста очень хорошая. Видите, она крупная, все засолочная капуста. Ага, вот эта сорта засолочная, а эта сорта как бы легкая на хранение на зиму. Семья Григория уже 18 лет возделывает якутскую землю. За это время, кроме привычных для сурового климата овощей, научились выращивать больше 20 культур, среди которых арбузы, дыни и даже кукуруза. Получать прибыль помогают, в том числе, различные федеральные программы. За каждый гектар выплачивать, датируется определенной суммой, в зависимости от культуры. Ага. По овощам отдельно, по картофелю тоже отдельно. В моем случае осуществляется федеральная программа очень, помогает, как бы дает результаты. Поддержку получают как опытные, так и начинающие фермеры. По данным регионального Минсельхоза, реализация грантовой политики дала импульс развитию крестьянских хозяйств и омоложению возраста их глав. Из федерального бюджета привлечено около миллиарда рублей. С 2012 по 2017 году по федеральной программе начинающим фермерам получили 618 человек грантовую поддержку. Если говорить в частности про 2017 год, то в этом году получили 66 человек. Сегодня в Якутии начата программа подготовки 100 лекторов, одной из главных задач которых будет разъяснение людям, на какие меры поддержки они могут рассчитывать. Сельский всеобыч будет проведен в следующем году. В начале этого года из федерального бюджета было выделено свыше 10 миллиардов субсидий на поддержку сельского хозяйства. Их распределили по разным регионам, а уже осенью этого года было принято решение о выделении дополнительных 2 миллиардов, 66 миллионов из которых Якутия должна получить до конца года. Дмитрий Макаров, Максим Бурцев, Вести, Якутия.